Замена передних пружин Renault Logan. Я немножко ускорил процесс. Для замены нам нужно будет открутить верхнюю опору. Желательно это делать, когда автомобиль стоит на земле. Головкой на 21 срываем гайку и откручиваем. Здесь у нас под головочку на 10 один крепежный болт, который крепит провода АБС и тормозную трубку. И два болта, которые крепят ступицы на 18. Снимаем стойку, сейчас посмотрим. Жалоба была на то, что машина упала, вперед просевший. Решили заменить пружины, так как они не менялись сновья автомобиля. Ставим стоечку нашу на стенд и разбираем. Для этого нам надо будет удерживать шток шестигранником на 6 и головкой на 27 откручиваем центральную гайку крепления. Сразу уже видим, что на стойке нету пыльника. Нам нужно будет его тоже новый установить. Проверим, как работает сама стойка, и сравним по высоте пружины с новыми. Также вторую сторону мы разобрали, и видно, что опора у нас уже потрескалась. Сразу поменяем на новую. Машина прошла 100 тысяч. Так, ну эта опора в принципе целая, все равно меняем в паре обе на новые. Смотрим, как у нас функционирует подшипник. Нормально все. Ну, немного мы не рассчитали, придется заказать дополнительные запчасти. После того, как они придут, будем собирать все и покажем, что у нас получилось. Так, ну что, пришли у нас запчасти. Сваговская опора. С опорой сразу идет подшипник, что не может не радовать. Поставим все новое. Стойки я проверил, все хорошо, работают, функционируют. Пыльники, отбойники тоже установим. И пружина. Пружина SAX. Сейчас сравним со старой. Даже если положить их рядом, визуально можно будет уже увидеть разницу. Ну, почти на виток. Я думаю, сейчас поставим, машина значительно станет выше. Все, собираем все обратно, ставим на машину и проверим развал. Опоры лучше всего затягивать на стоячей машине, не поддомкраченной, не вывешенной. Опустили мы машину, и больше чем рука у нас влазит. Все отлично, хороший просвет. Для сравнения, до ремонта
Жалко, что не засняли. Пальца 3 влазило, и то хорошо. Машина очень упавшая была. Очень низко. Сейчас добились желаемого результата.